Финал позади. Какой же непростой был путь сюда. Страхи, переживания, сомнения преследовали меня постоянно. Но я повторяла себе снова и снова: ты сильная, ты справишься со всеми препятствиями, не сдавайся и верь в себя. Я открыла в себе нечто особенное, вышла за пределы собственных границ. Сегодня я твердо знаю, настоящая сила в умении ставить цели и достигать их вопреки любым трудностям.